Есть заявление для жителей города, повторимся еще раз, для автомобилистов, без надобности не выезжать на автомобилях. Потому что если автомобиль застает в сугробе, он создает проблему для транспортных средств, которые шляют очистку от снега городские улицы. Это во-первых. Во-вторых, если даже вам есть такая необходимость выезда, обязательно обеспечьте автомобиль свой, средства им противоскольжения, зимняя резина. Ну и естественно у вас должен быть запас, скажем, даже продовольствия, возможно, потому что были случаи, когда автомобили застревали у нас в степи. И обязательно трос должен быть, и обязательно должен быть знак аварийной остановки и все остальное, что необходимо, аптечка и так далее, по правилам. Следующее. По вашим детям, тоже старайтесь за детьми следить, потому что сугробы высокие. Уже есть случаи, когда ребенок просто выпадает с сугроба на проезжую часть. Автомобили быстро остановиться не смогут. И таким образом создается аварийная ситуация, которая может повлечь в том числе смерть вашего ребенка. Следите, они на санках сейчас будут съезжать с сугроба, поэтому обязательно бесконтрольно не допускайте присутствие детей на улице. У нас прежним, прошлым решением мы Сделали так, что у нас школы дети не посещают по завтра. По детским садикам, если у родителей есть желание своих детей оставить дома, тоже имейте право это сделать. Никаких там санкций, наказаний, естественно, не будет вам. Теперь по поводу сегодняшнего праздника православного. Имейте в виду, что ситуация достаточно напряженная в городе. Сугробы очень высокие. Что делается под сугробами, трудно предсказать температура не очень низкая, поэтому у нас сегодня будет принято решение запретить выходить на водоемы, дабы не было у нас потом спасательных операций тех, кто будет тонуть в проруби. Из личного опыта понимаю, что выбраться из проруби в одежде практически невозможно, даже если вы там будете пловец, разрядник или мастер спорта. Следующее будет заявление касается предпринимателей которые имеют магазины и предприятия, которые имеют магазины, торговые киоски, которые имеют возможность обогреть людей. Пожалуйста, пойдите на встречу людям. Если люди даже в ваш киоск или магазин заходят не для покупок, а для того, чтобы обогреться, пожалуйста, впустите их. Если есть необходимость, предоставьте им туалет, предоставьте им чай, если они нуждаются в этом, все-таки отнеситесь к ним, как людям. Потому что ситуация в городе такова, что надо друг к другу относиться таким образом, чтобы все-таки ну, учесть, что люди могут быть в сложной ситуации. Пройтись даже просто по городу достаточно сложно. Я сегодня ночью ходил, ну, мне так бы просто было ходить. Я понимаю, если человек пенсионер, если он инвалид, то ходить даже по расчисточным улицам достаточно будет сложно. В ночью я выходил и ходил по улицам города, смотрел, как делается расчистка, как работает техника. Примерно полтора часа, заняло где-то 5 километров, я прошел по городу, расчистка была сделана, техника работала. Есть жалобы от жителей, что создают большие кучугуры работающая техника. Но ну, извините, таких сугробов, там кто-то говорит, что прошлая зима была снежная, значит, поверьте мне, я житель этого города, здесь родился. В такой зимы я не помню вообще таких сугробов. То есть ситуация с точки зрения погодных условий, сравнимо. Техника работала, работали бульдозера, работали трактора, гусеничные, колесные работали, работали мазы, практически вся техника, которая планировалась, вся работала. Были у нас и ситуации с застреванием микроавтобусов под пятихатками. Ну, представитель Восточного блока расскажет, что, я так понял, бульдозер прошелся от желтых ход до пятихаток и назад практически. До самолета, до самолета и назад практически. То есть мы расчистили эту дорогу. Ну, ситуация, скажем так, напряженная, поэтому расчистить в том числе и ближайшие села пока возможности нету. Там уже с Марьянок просят расчистить там и так далее. Пока техника справляется с, с городскими, с нашими э, с заносами. С утра, сейчас руководители будут докладывать, планируется вывод техники на внутридомовые проезды. Начнем с Валерия Анатольевича Затынацкий. Он эту ночь также был со мной, возглавлял работу техники от ПЖРО по уборкам улицы. С ним постоянно созванивалась, техника работала, люди работали. Валерий Анатольевич, коротко. Значит, с 18 на 19 в ночь было выведено 6 единиц техники. Вся техника была в исправном состоянии. Расчистка закрепленных территорий. Согласно разнарядке. Решение исполкома 466 работали. Все выполнялось вовремя. Чистка закрепленных территорий, это было Кропоткина, Ивана Бугуна. Помощь, получается, нам помогли это водоканал, теплосеть и схидный язык Техника мощная, мы после него, они подрывают с ней. А мы, получается, шла ну, расчистка данных закрепленных территорий города. Сколько сейчас их? Сейчас в дежурном режиме работает три единицы. Получается И Валерий Петрович, по дворникам я и я по улице Петровского 5 утра примерно встретил вашего дворника, который шел на работу. Что-то по дворникам. Ну, маловато дворник, Я так понял, по ЖЭКам 10-12 человек по каждому ЖЭКу. Маловато. На каждом участке работает закрепленные дворники. Это штатные 13-14 человек. По нормативу надо человек 25, чтобы было это по расчистке. Есть жалобы, конечно, от жильцов. Ну, устраняем работу. Для, для жителей было принято решение по предложению одного из депутатов и второго депутата, было принято решение в отдаленные районы доставить на БРДМ, это ну, БТР простыми словами, с высокопроходимый автомобиль, 100 буханок хлеба Игорь Анатольевич предоставляет. Для того, чтобы доставить людям этот хлеб. Но если, скажем, будут проблемы в дальнейшем, то таким образом предполагается в дальнейшем доставать, в том числе, доставлять в том числе продукты питания людям. Значит, по, по поводу ПЖРО. По значит, подсыв, подсыв, подсыпочный материал, если я правильно понял, был куплен управлением ЖКХ, я правильно понимаю? И передан вам? Есть такое предложение у меня возникло сегодня из опыта других городов. Передавать подсыпочный материал желающим его подсыпать. Валерий Анатольевич, вы поняли? То есть есть, допустим, техника на Возвоке, есть какая-то техника, как делает, Петрова делает. То есть едет самосвал, там подсыпочный материал, сверху стоит человек, который лопатой это все разбрасывает. Вот они так разбросали всю дорогу до Петрова, когда был гололед. Вот такое предложение, вы о нем просто подумайте. Евгений все объекты водоснабжения, водоотведения, насосные станции, насосно-фильтровальные станции, канализационные станции, значит, канализационные очистные сооружения работают в штатном режиме. Вчера мы своей техникой, у нас колесные экскаваторы, значит, очищали закрепленные территории городские. Значит, четыре единицы техники, те, которые определены по решению исполкома номер 466, по тем закрепленным территориям городским мы работали и по нашим э, участкам. Их у нас много по городу. Также расчищали э, подъезды и расчищали территорию этих участков. Значит, На сегодня, на утро, в 5 часов утра вы, выехали три единицы. Значит, и, и все они находятся сейчас на городских территориях. Вот это частный сектор, тот, который за нами закреплен, уже прошли. Сейчас работаем на улицах, значит, закрепленных по решению исполкома. Пока все удается. Единственная колесная эта техника немножко по тротуарам, она более эффективна. По проезжей части, там, где это улицы широкие, вот, там она не настолько эффективна. Поэтому, естественно, после нашей техники нужно бы чтобы прошла более серьезная техника уже для того, чтобы очистили, для того, чтобы машины могли уже автомобили проехать. Ну а так все в режиме. Все. В режиме. На сегодняшний момент прямая у нас 60 градусов, обратка 40 градусов, что соответствует средней температуре минус 6,7 по данным комиссаровской метеостанции. Что касается наших служб, все службы, у нас, два, к сожалению, только один трактор с лопатой, с неуборочной, два тракториста на нем закреплены, работали постоянно. Предыдущая смена вчера вечером закончила работу уже после 9 вечера. Сегодня утром, к сожалению, не могли долго завести, только завели после 8 утра. Он выехал на тест, там надо было пробиться гаражу надо, будет, надо было освободить еще одну технику для того, чтобы выехали для контроля режима работы в сухой балке. Вчера вечером мы привлекали дополнительных специалистов для того, чтобы запустить там отопление. Вы знаете, было аварийное отключение и плюс неполадки были на наших сетях. Запустили электрики в отопление эти дома и надо сегодня для контроля процесса надо было запустить дополнительно туда технику. Поэтому наш трактор работал на ТЭЦ через час он будет работать на закрепленных территориях, к сожалению мы не успели все очистить, у нас есть там проблемы мы загрузили подгрузили заднюю ось трактора у нас ЮМЗ-6 к сожалению, в общем-то, снега достаточно много, для того, чтобы он более эффективно более-менее эффективно справлялся с работой но в любом случае мы будем работать до выполнения поставленных задач на подаче температура была 49 59 60, 60. 60 обратка 40 мы завтра, поскольку идет понижение температуры, будем включать восьмой котел, второй котел в работу. То есть у нас будет два котла в работе ПТВМ. ТВМ. аварии не было? Аварии не было, все нормально. Мы вчера еще регулировали два дома жилых: Франко, 48, Франко 46 и Франко 50. В принципе, выданы рекомендации ЖРАО, то есть ну, замечаний пока нету. Олег Николаевич, возьмок, пожалуйста, положите. вчера работало три бульдозера, Рейдер, Рейдер вышел из-за поломки эксплуатации. Потому что грейдер ехал и, и, хватки, и зацепился где-то за камень, я так Нет, грейдер э, здесь коло, из-за колодца ножи оборвали. оборвали. Да, что к концу, дня, идти? концу дня мы восстановим. Один бульдозер вынуждены были послать я на трассу, освобождать микроавтобусы наши, комбинаторские. В ночное время в 12 часов один бульдозер остановился, второй на трассе, второй ушел на СКЦ. То есть промышленные площадки, с ночью мы вычищаем СКЦ, ГМЗ, СКЦ перед пуском. В настоящее время на улицах города наш транспорт не работает. Планируем сегодня ночью дать механизмам всем отдохнуть, механизаторам отдохнуть, потому что люди работают да, на износ. Сегодня отдыхают. С завтрашнего дня совместно с ПЖРО приступаем к чистке дорог бульдозерами. Один бульдозер сейчас на Водобуде чистит кладбище. Сейчас кладбище. Все. Все. Виктор Иванович Коростоян, вчера выводили вы свою технику, сегодня коротко сообщите, сколько техники, какая где будет работать. Две единицы. И на монтаж, в... Две единицы вчера гусеничный бульдозер и фронтальный погрузчик работали. Так и сегодня то же самое. Гусеничный бульдозер, фронтальный погрузчик. Гусеничный бульдозер работает от кольца ГМЗ до кислотного. Расчищает снег плюс там. Туда-обратно. Туда, так, фронтальный погрузчик работает на объектах города по указанию пожаревого. Викторович, Виктор Иванович, не забывайте, все работы координируйте с Затанадским Валерием Да, мы работаем, мы связываемся. Валерий Михайлович, электросети, аварии не было, я действительно связывался постоянно, все нормально, у вас скоро к людям на камеру. Значит, сейчас предприятие работает в штатном режиме, есть отдельные взятые, но это у нас постоянно, заявки от потребителей, то есть сейчас дежурная, служба этими заявками занимается. Вот, одна единица работает ночью в дежурном режиме, днем для порочистки местных территорий наших закрепленных. Все, масштабных аварий не было. Чистомиста спасает город единственным бульдозером на Мунале, да? Да, предприятие один, один бульдозер, Закрепленная территория вычищена полностью, кроме одного переулка, это речной, там оно очень узкий и есть вероятность зацепить частную собственность. Ну, не хочется отвечать за это. На данный момент бульдозер направлен на расчистку улицы Казаковой. Ну, движется, расчищает. Да, есть небольшая проблемка в предприятии. То топливо, которое было оставлено резервное, оно сейчас заканчивается. Вы знаете, как мы с решаем, договаривайтесь, все оплатим. Знаете, где брак. Да? Да. Второй бургозин. Я надеюсь, решить его. Все, вчера, вчера было снято, сегодня ее стараются установить, но это не бульдозер, это колесный трактор. Колесный трактор да. посыпется отвалом. Сегодня стараются сделать.